Видел? Где? Вот эта ветка, вот висит. Вот это? Ага. Ничего Ой. себе. Совершенствую. Ладно. Папа, подожди, я снял. Идем, папа. Сейчас, Давид, вначале я отнесу рюкзак, потом я... А, еще! Меня уносит, меня уносит! Ох, ё-моё! Надо было кипятильник взять, подогреть. Я ноги чуть-чуть. Да, потому что я Так, если туда. Папа, я хочу забраться к себе. Сюда можно добраться только вплавь, Давид. Сюда можно только вплавь добраться. Папа, вы что, ко мне? О, Опускайся ниже чуть-чуть. Я здесь стоял, у меня было что-то... А, не, я не стоял, я сюда... ой. Надо вверх. Где-то здесь написано. Я не помню. Папа! Да. Я хочу, чтобы ты пополз ко мне и взял меня туда. Я на этом сюда не смогу Не знаю. Я тебя в случае чего подтяну сюда. Это вот туда и сюда. Вот сюда, где-то здесь. Руками сюда. Папа, я хочу к тебе. Ладно. Папа! Вот, Давид, полезь, если тебе надо. Там туда. Джунгли. Еще? Папа! Папа, я хочу, чтобы ты нашел меня. Давид, я иду на разведку. Да, Давид? Я буду тут искать и каши. Что? Папа, я буду тут искать и каши. Нет, мама, тут каши. Нет. Так. Я не знаю. Рыба? Нет, это вот. Вот. Давид, а если мы это все пойдем? Надо сами шмокать. Надо шорты. Давай глянем шорты и пойдем. Амазонка прям. Ну, Давид, хорошо. Я на всякий случай туда возьму полотенце, чтобы на всякий случай, если мы вдруг тебя чуть-чуть макнем. Так, Горячая вода.
Так, Давид, в темпе. Давид, в темпе, мне сейчас фотографировать надо. Так, подожди, мне сейчас надо фотографировать. Я тебя... Я, как всегда, красная как рак. Ну, место просто фантастическое. Джунгли настоящие. Даются шедевры. В горной реке холоднющей. Так, если ты не хочешь, даже случайно, если ты не очень хочешь упасть в воду, тогда лучше ты оставайся здесь. Вот, если ты, ну, если я могу тебя туда дать, но есть большой шанс, что ты упадешь в воду. Намочишься. Ты будешь держаться за меня, но я могу упасть. И мы упадем вместе в воду. Знаешь? Снимай футболку. Да, снимай. Я не могу тебя обещать, я могу упасть, могу не упасть, я не знаю. Ты Ой. рискуешь, и мы идем. Давай, рискуй, Давид. Там теплее, чем здесь, но там тоже прохладно. Давай, решайся, Давид, мне нужно еще фотографировать, да или нет? Да, хорошо, тогда... Вот, ко мне на руки, Давид, мне нужно, чтобы ты сел на плечи. Ребенок, на плечи. Так, Давид, я тебя подожду. На плечи. Держись за папу, держись хорошо. Все будет хорошо. Нет, нет, никто не упадет. Ты что? Держись хорошо. Наклонись на меня. Держись крепко-крепко. Ты понял меня? Да, вода холодная. Я тебя предупреждал. Пригнись, Давид, пригнись еще, пригнись. Папе пригнись. Опасный трюк Саша делает. Молодец. Ура! Снято! Ее
принесет течением. Ну, ее сюда несет. Наша стоянка. Так, молодежь моя полезли за сумасшедшими кадрами. Сколько тут палочек можно найти классных. Тут своя жизнь идет. Ай, Галюша, глянь! Давид. Давид, осторожно. Куда уже видно? Где останавливай? Не трогай ничего. Нельзя останавливать. Не трогай ничего. Отпусти. Отпусти, я понял, я все понял. Я все понял. Нет, Давид, Лен. Давид. Не надо.
Все, Давид, вот теперь можно выключать. Спасибо, Давид. Ну, я ее возьму. Она очень-очень пригодилась когда-то. Ой, там Давид. Ой, какая скала впереди красивая. Да, какашка. Да, это похоже на оленя. Фотоаппаратом перекажу. Надо сделать этот рилс, который... You see this guy? You see this guy? Number one. Пещера. Затем